часто мне, ну, я слышу в разговорах наших прихожан, в рассказах о том, где бывали, в каких храмах, каких батюшек видели такое выражение. Наш батюшка самый лучший. Это действительно так. Стоит только вспомнить, батюшка, все ваши труды, начинают восстановление этого храма, благоустройство территории, строительство крестильни, капличек и многое-многое другое. Я не буду перечислять, все ваши труды видны всем. И ваш труд ежедневный, даже ежечасный ваш труд, служение Богу и людям. И еще, батюшка, я вам хочу сказать, что вы родились в самый лучший день года, ну, в один из лучших дней года под покровом заступницы нашей Пресвятой Богородицы, которая вас всегда оберегает. Разрешите от всех прихожан нашего Свято-Николаевского храма поздравить вас, нашего настоятеля, с вашим прекрасным днем и выразить вам Искренние слова благодарности за ваши труды, за ваше мудрое слово, за ваше терпение и духовную поддержку, за доброту и внимание, за милосердие и любовь. Здоровья, сил, терпения и счастья вам. В окошке вашем пусть смеется солнце, а доброта, что дарите вы нам, всю землю обойдет и к вам вернется мира, покоя, благополучия. Вам, батюшка, вашей семье, вашему дому. Божьей милости и Божьего благословения на многое-многое лето. Спасибо, Господи, вас. Спасибо, Господи. Я хочу поздравить вас. Днем рождения, пожелать здоровья, мира и обращать внимание на нехороших людей. Их нехорошие Верить, дальше идти, стараться. Тут уже много сказала, Анечка, прихожане все сказали. Ну, как бы повторяться, мы любим, уважаем, поддерживаем. Вот, благодарю именно я вам. пошел 17-й вот так, на минуточку, 17. на секундочку, да. Вот, здоровья, мира, до, до юбилея, mm -hmm. чтобы уже мы так с караваем, с тартами yeah. трехэтажными. И, yeah. и от нашего yeah. спасибо, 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 Господи, Ирина, спасибо, Господи. Вас спасибо. благодарю. Да. Терпения не хочу желать. Хочу вам пожелать здравия, здравия и здравия, чтобы ваша ступень вашей жизни каждый с каждым днем становилась все увереннее и крепче. Пусть все ваши желания исполнятся. Пусть ваш сыночек вас только радует. Спасибо. И дай Бог вам хорошую невесту. Вам сказали очень многое, но я скажу гроші зайві, здоров'я міцним и друзьям верным. Спасибо вам еще раз за Спасибо, вашу молитвы. Спасибо, что вы нашу землю не оставляете ни в радости, ни в И дай Бог вам еще здравия, здравия, здравия Ну, -ка. Спасибо, Господи, вас. Сегодня недаром наша девочка с церковной воскресной школы, старший, стоит с цветами. Сегодня воскресенье после покрова, а покрова для меня особенный день. Поэтому особенно чту этот день, так как в этот день у меня день рождения. И, к сожалению, на покрова я не служил в своем храме, а был на выезде. А в это воскресенье прихожане, все желающие, использовали день для поздравления Я хочу прежде всего поблагодарить всех наших прихожан, кто поздравил меня сегодня с днем рождения. Также хочу поблагодарить воскресные школы, младшей группы под руководством Натальи Александровны, старшей группы под руководством Елены Сергеевны, вот, воскресную школу Панамари, которые поздравили. И я также хочу поблагодарить всех тех, кто поздравил в соцсетях это и Viber, Messenger, Facebook и другие соцсети. Я благодарю вас за ваше поздравление. Нехай Господь всех вас благословит и приумножит вам здоровье в сто крат, благословит вас и ваше семейство. Еще раз спасибо Господи за поздравление. Искренне мне приятно и искренне я вас благодарю.